Некоторые вновь, ну, некоторые новые футболисты появились. То, что касается моего приглашения, то мне, я как уже говорил, да, спортивный директор позвонил, предложил приехать на переговоры. Я посоветовался с семьей, приехал в наш город, пообщались с президентом, нашли общий язык с президентом и практически за 2-3 дня был решен вопрос. И я приехал в ваш клуб. То, что касается футболистов, ну, да, была хорошая команда в первом круге, очень много контроля мяча, хорошо играли. Но единственная проблема, насколько я знаю, то, что я видел по видео и то, что я слышал от болельщиков, от тренеров, от бывших, что говорят, была проблема по реализации. Поэтому то, что мы старались на сборах и в тренировках, сейчас стараемся больше уделить внимание этому моменту. Потому что контроль мяча это хорошо, но футбол играет на голы. И болельщиков радует то, когда команда забывает головы. Поэтому больше внимания уделяем это и ориентировали на сборах команду. И я думаю по фамилиям ребят вы знаете, что очень большая группа, группа атаки пришла к нам, меньше игроков обороны, больше игроков атаки. То, что касается подготовки, да, сначала нам было тяжело, снега много было, но это не проблемы наши, это проблемы природы. Спасибо большое, что нам предоставили возможность тренироваться на Олимпии. Поле было почищеному практически один или два дня всего. Да, вы все прекрасно знаете, что немного позже мы начали подготовку к чемпионату. К сожалению, такова ситуация. Ну, я уже где-то говорил в интервью, что в Европе 40 дней хватает для подготовки. Если качественная подготовка, и футболисты все профессионалы, они у нас профессионалы то можно и за 40 дней подготовить команду практически. Мы вместе 40 дней. Да, были немного трудности. Почему? Потому что много ребят приезжало на просмотр. У нас была задача просмотреть большее количество ребят. Даже в матчах на сборах в Ужгороде мы еще просматривали ребят. И на сегодня у нас еще есть два человека, которых мы смотрим. И в дальнейшем, если они себя проявят, планируем еще заявлять. Вот такая ситуация. Какие вопросы быть? Может... Пожалуйста, запитание.